ищем дом Януковича. Где он находится? Кого? Дом Януковича. Пойдемте со мной. Пойдем. Тут рядом. Мы уже на родине президента, буквально уже. Вот. Осталось только на улицу ехать и все, где он жил. Поселок Раздоловка раньше, начиналось его детство. И все, учился в 34-й школе, Сейчас такая там школа встроена. Там такая, вы не узнаете. А, вы их не знаете, не ведь, да. Там такое все. Молодец. Я вам покажу. Я за Януковича. Потому что какого черта там стоять на этом? Что они хотят? Что они хотят? У евро? Оно надо, то и евро. Нам налаживается, а что теперь сделать? Они думают, что лучше будет и кейс. Не, лучше не будет. А я Януковича не знаю. Отца хорошо знаю, здоровался, разговаривал. Мать знаю, эту мачуху, сестер. А самого Януковича он вырос, я его мы рады, мы его сегодня поддерживаем, мы вообще за его. Мы рады, что он вот в России подписал все, что там. Это очень большая радость для нас. И вообще, и для Донбасса, я думаю. А может, там кто-то есть против, но те, которые не понимают, я лично так считаю. В Донецкой области, я говорю, живется очень сложно. Алло, Вань. Я говорю, что ты долго говорю, не убрала трубку. руку. Да нет, я уже иду пешком, говорю, домой. Нет, я уже не выпил, говорю, я уже, говорю, иду. сняли забор, сарай шлакоблока был, разобрали в этом году. Вот шифр сняли, это сняли в этом году. То он стоял, что они бедно жили. Отец машинистом паровоза работал, Федя, Федор, да, мать нигде не работала. Их трое детей было. Можете зайти. Я когда-то заходил в середину. Хочу. А Зайдете? Вот он и ехал от школы на Красный городок, на кладбище, машины в Вареница, а тут ни разу не останавливался. Ну что тут показывать? За партию регионов, за стабильность, ну за Запад, вы видите, они в НАТО тянут. Запад этот вот в НАТО сразу тянет. Если президент будет в 2015 году новый, если будет Порошенко или кто, натовские будут, они уже и были во Львове, самолеты уже садились. Мы привыкли уже до своего. Ой. Вот кухонька завалилась полностью с глиной и камень пало все. Мы, наверное, до выборов не доживем. Я умру, закопают деда. Я уже с бабушкой, на бабушку и на себе памятник заказал. И в сарае фотографии, да, с этого, с гранита. 180 килограмм, ели четыре человека занесли в этот, у сарай. Плиты, Две плиты и памятник. Сыну показали, а невестке не говорили. Сын думает, такой памятник нам, когда мы помрем, не поставить. Он стоит 9, 9 или 10 тысяч я заплатил. Привезли, сложили в сарае. Да.